вернусь к вашему вопросу. Хотел сказать спасибо огромным болельщикам. Несмотря на такие погодные условия, зал был насыщенным, слышно было поддержку. Это приятно, что в такой ситуации нас поддержали. Спасибо огромное. По поводу того, что мы сумели догнать. В раздевалке взяли, собрались, тренер дал четко такие небольшие моменты, в которых надо добавить. Мы их разобрали местно, вместе, и у нас просто получилось это сделать. Пару хороших атак, пару быстрых отрывов, пару подборов, хорошая защита, прежде всего, хорошая защита, в это нам помогло убежать где-то. Но не до конца, как, как показал результат. Вот. Но слава богу, сократили. Слава богу, поборолись, а концовка уже это, как говорится, удача. Вот. Будем надеяться, что она конечно, нам еще улыбнется. Конечно, Спасибо. Конечно. Спасибо. Сергей Вячеславович, вот сегодня вы были явно ограничены в составе. Это было умышленно, вот, потому что не очень надеялись на помощь игроков со скамейки или же вопрос в травмах? Нет, Дело не в травмах. Дело в том, что мы сыграли сегодня оптимальным составом, который может сегодня дать результат именно против этой команды. Кривой Рог – лидер чемпионата, один из лидеров. Непростая команда, умные, баскетбол играют. Видели, наверное, вы и журналисты, и болельщики, что большинство наших схем они разобрали, хорошо подготовились вот. И первую половину, пока мы подстраивались под тот баскетбол, который нам предложил соперник, ну, провалили счете, да. В большом перерыве разобрали наши ошибки, посмотрели, как играть в этой ситуации. Ну и как бы получилось догнать их. Получились наши заготовки, которые мы тренировали. Попал сегодня Александр Шестуха и Алексей Ануфриев с хорошим процентом забил. За счет этого, за счет того, что побежали, забили как бы, хорошие мячи, поймали кураж, за счет этого достали. Но было потрачено много сил и проблематично было довести игру до победы. Как бы видно было, что ресурс функциональный уже исчерпан, а кем-то добавлять было сложно. Не Единственное, не... Хохонника добавил, да. потому что последние игры он демонстрировал достаточно грамотный баскетбол именно в защите. Может, нападение он не так решителен, но в защите он грамотно все разбирал, все моменты. И... Ну, сегодня один был момент, когда потерял Глебован. Вот, хотя говорили, что не нужно отходить. Но это баскетбол, как бы нужно мгновенно принимать решения и, скажем так, человеческий фактор, чуть не опытный. Но вы считаете это э, вот в концовке э, какие-то наши ошибки привели э, вот, к такому результату или же э, достоинство соперника как-то проявились ну во-первых это достоинство соперника что они смогли удержать для себя игру у нас может одна или две была поспешных атаки неоправданно торопливой да но в целом достаточно правильно играли ребята разыгрывали мяч, были агрессивными. Так сложилось, что не хватило как бы, сил, чтобы быть более точными и забить свои мячи. К сожалению, мы проиграли уже не первую игру. Мы проигрываем в три очка. В концовке все видели, наверное, что выполняли чистые атаки и могли забить, но опять же, усталость, на которой играли игроки, уже не смогли. Еще раз хочу повториться, может быть, сегодня мы играли оптимальным составом и дать возможность другим играть, значит, было упасть на более весомую разницу в счете, что непозволительно было сегодня. Хочу поблагодарить также, как и Илья, наших болельщиков, которые пришли в столь суровые погодные условия, когда транспорт плохо ходит, дороги заметены поддерживали, горячо поддерживали нас. Вот. Мы старались, хотели подарить победу, но, к сожалению, не получилось. Ну и Еще ну, раз спасибо большое. Достойно. Подарили надежду, но, к сожалению, не, не смогли перевести в овертайм.